Давайте вспомним, что было в предыдущей серии. Я по-своему сочувствую местным студентам. То есть ты пока студент, ты не можешь заходить в казино? Показываю квартиру зажиточных людей. Я не знаю, 4-5 квадратных метров. Окна выходят внутрь дома в колодец. И исследую китайскую копию итальянского города. Ну что, добро пожаловать в Венецию. Ой, ну в смысле? Добро пожаловать в Макао. Это жизнь других. Для тех, кто почему-то начал смотреть историю про Макао со второго выпуска, я вкратце напомню, что это город на юге Китая, но при этом с автономным статусом. И хоть он выглядит как многомиллионный мегаполис, на самом деле здесь не живет и миллиона человек. Зато зарабатывает город миллиарды. И львиную долю этих заработков приносят местные казино. Но об этом опять же было в первой программе. А вот о ком не было, так это о школьнике Цзи Лине, которому не хватает уроков езды на велосипеде. Еще о Вей Су, которая всегда старается соответствовать местной моде, да и сейчас тоже. И еще о Ганг По, который оптимизирует расписание занятий деятельности старшей и младшей групп детского сада. Но давайте обо всем по порядку. И вообще начнем не с людей, а с самого города. И тут стоит заметить, что с его историей связан не только Китай, но и Португалия. Ведь долгое время Макао был именно португальской колонией. Я редко вдаюсь в исторические факты, но в данном конкретном случае это повлияло и на современную жизнь города. Самый первый маяк Китая. Его построили португальцы в 19 веке. Конечно, сюда в основном приходят туристы посмотреть на общий вид, понаслаждаться природой. Ну и я пришла тоже посмотреть, как люди отдыхают. В современном Макао много и китайцев, и португальцев. И те, и другие живут вместе уже несколько столетий, поэтому давно друг к другу привыкли. Традиции у нас переплелись, а кухня смешалась. Так что не удивляйтесь, если в Макао вы вдруг увидите европейцев, говорящих на китайском языке без акцента. Это местные люди. Но вот вам забавный факт. В самом центре города есть место, где далеко не всегда встретишь представителя местных жителей. Вы думаете, вот, приехала в релакс-центр, сейчас расскажет. А я не в релакс-центре, я вообще в метро. Ни одного человека. Тишина, красота. Хотя бы вход найти. Идем. С горем пополам и указателями я все-таки разобралась, куда мне идти, но людей пока так и не встретила. Ура! Нашла вход, слава богу. Так, с собаками тут нельзя. Ну, понятно. В общем, я смотрю, у них метро пользуется огромной популярностью. Я тут просто одна. Хорошо, что хоть оператор мой есть. Идем. В метро у нас станций немного, но местных там встретишь редко, потому что на подземке удобно перемещаться скорее между развлекательными центрами и казино, а не спальными районами города. Поэтому в метро куда чаще встречаются туристы. Так, похоже, я рано обрадовалась, потому что я вышла опять на улицу. Люди, кто так строит? Где метро? Где вход? Что происходит? И никого нет. Но, как видите, поиски входа, оплаты и всего остального совсем не для туристов. Я, честно говоря, думала, что сейчас быстренько одну станцию проеду и все вам расскажу.
Но на деле оказалось, что поход в метро у меня занял добрых часа полтора. Поэтому и показывать его я вам решила порционно. В общем, считайте, что я все еще ищу вход, а пока в детсад. Тут, благо, со входом все понятно, но вот с допуском своя история. Дети с 3 лет обязаны пойти в садик. Но не так все просто. Не каждый может пойти туда, куда он захочет. Идем, все расскажу. Детей у нас принимают в детский сад только если они прошли собеседование. Если они этого не смогли, тогда остаются с родителями до момента, когда те их научат необходимым навыкам. И первый этап собеседования заключается в том, что ребенок в 3 года должен просто один, сам без мамы, зайти в детский сад. Знаете, как вот это «мама, я без мамы не пойду», а он должен зайти. И это уже ему ставят галочку. Первый этап прошел. На самом деле никаких строгих правил нет. Ребенок должен уметь сам зайти в группу без родителей, спокойно остаться с воспитателем и хотя бы минимально объяснить, чего он хочет. Никто не спрашивает стихи и не проверяет алфавит, но смотрит на главное – готов ли он быть частью коллектива. В Макао считают, что в сад должны идти уже в каком-то смысле самостоятельные люди. Конкретно это португальский детский сад. Это значит, что здесь учатся на португальском языке, готовят португальскую кухню и рассказывают про португальские традиции. Ну, конечно, не забывают, что они португальцы в Макао. Вот эта группа, где дети занимаются, учатся. Видите, у каждого ребенка есть свой стульчик, видишь, с фотографией. В группе находится от 20 до 23 человек. И на это количество детей 3 взрослых постоянно находятся. У каждого ребеночка помимо своего стульчика есть своя полочка, где лежат памперсы и какие-то необходимые медицинские вещи. Там салфетки, мази, присыпки, шапочки. То есть у каждого все свое. Косметичка, я смотрю, вот у каких-то детей лежит. То есть чтобы все воспитатели знали, где кому какой памперс менять. Основная задача детских садов у нас – это социализация. Ребенок должен научиться спокойно общаться, уметь без агрессии отстаивать свое мнение, слышать и осознавать мнение других. Словом, комфортно существовать в группе людей. А математику, языки и разные науки – это они будут учить уже в школе. Большинство игр в наших садах подразумевают коммуникацию, проще говоря, коллективную игру. А отдельных игрушек, которые дети, как вы знаете, могут не поделить, практически нет. Тут они занимаются, у них постоянно проходят уроки. То есть они не просто играют в куклы, хотя вот я увидела одну куклу. В детском саду я увидела, внимание, одну куклу. Вот одна кукла, и все остальные разбивающие игры. День здесь начинается в 8:30 утра, а заканчивается в 4:30. Еще до 6 вечера может быть продленка. Это государственный сад, а значит полностью бесплатный. И именно продленка – это единственное, за что надо доплачивать. На продленке дети занимаются, в общем-то, тем же, чем и до нее. Спят, читают, играют или участвуют в разного рода кружках. Помимо спальни и библиотеки, тут еще и есть и занятия тэквондо. Вот такие дети. Браво! Я лучше уйду, а то девочка такая опасная. Далеко не всегда встретишь такого уровня частный детский садик, а здесь это просто самый стандартный государственный. Что тут сказать? Молодцы! Вот по такой дорожке дети идут в спальню. Понимаешь, вот так вот они должны идти. Я иду, где эта спальня уже? Уже заснут ребенок может по дороге. В общем, как видите, ориентироваться здесь тоже значительно проще, чем в метро. Идут и приходят опять в класс. Так, эскалатор – это уже хороший знак. Метро не вижу.
Я по-прежнему одна. О, мне кажется, это метро. Посмотри. О, люди на перроне. Класс. Я рано обрадовалась, потому что это тоже не метро, это автобусы. Метро. Метро. Туда? Спасибо. Я не могу найти просто вход в метро. Господи, помоги мне. Последовав в указанном женщиной направлении, я все же нашла метро. Но Радость моя была недолгой, что я искала метро. Теперь нужно купить билет. Итак, ой, надо снять очки, ничего не вижу. У местных проезд дешевле, и у них есть карточки проездные. Но так как ни я, ни мой оператор, ни местные люди, мы платим 12 батат. Так, и сюда. Тут сдача и вот такие синие талончики. Господи, у меня прямо какой-то стресс, чтобы зайти в метро. так, все, еще один перерыв от метро. Снимать стресс будем универсальным лекарством. Кофе. Итак, моя любимая рубрика. Кофе. Местный кофе. Для того, чтобы тут выпить вкусный оригинальный кофе, нужно оставить вот такую очередь. Но я не туда стою, я понимаю. Это я зашла, чтобы вам сказать, а сейчас иду в конец очереди. Конечно, у нас в очереди стоят не в каждую кофейню, но конкретно эта придумала свою фишку, и по городу пока таких немного. Здесь подают кофе в вафельном стаканчике. Очень вкусно. И напиток, и десерт одновременно. Значит, кофе стоит 43 патаки. Идет вафельный стаканчик в черном шоколаде и внутри кофе. Что может быть вкуснее? Короче говоря, это как у нас мороженое, только здесь научились наливать туда кофе. Видно, что идея совсем молодая, потому что наливать тоже получается не всегда с первого раза. Вау. Ой, как всегда, на мне брак. Ты понимаешь, ну что это такое? Это никуда не годится. Не переживай, я сейчас все переделаю. Он выкинул мой кофе и будет сейчас делать новый. Стаканчики, значит, есть с черным шоколадом, вафельные стаканчики с черным шоколадом, вафельный стаканчик с фисташками и вафельный стаканчик с шоколадом. Аккуратно. Супер. Супер, thank you. Итак, я готова. Так, подожди, стой, я еще не очень готова. Да-да-да, я забираю это тоже, спасибо. Итак, обратите внимание. Мой шикарный кофе готов. Прямо тут, конечно, надо его и выпить. Ребята, это божественно. Это ты должен это попробовать. Это очень вкусно. Ты обязан. А потом можно съесть этот стаканчик. Класс! Кофе я выпила сразу, а стаканчик доедала уже за уличным столом, который здесь можно встретить в разных частях города. Они стоят как раз для того, чтобы местный житель мог сесть и перекусить в любой момент. Так я и завела своих случайных подруг. А с подругами я что обычно делаю? Правильно, сплетничаю и болтаю. Как у вас принято знакомиться с парнями? Чаще всего в разных приложениях для знакомств. Ну и вы знакомитесь, и потом встречаетесь в жизни, да, с ними? Да, но если честно, своего парня я на тусовке в ночном клубе встретила. Серьезно? Ты решила на камеру рассказать? А что такого? 21 век. Какие парни, здесь пользуются популярностью? Какие они должны быть? Высокие, стройные, накачанные, с волосами, с длинными. Вот кто нравится больше всего? Мне лично больше важны чувственные мужчины. В первую очередь у нас женщины смотрят на чувственность парня, а потом на внешность. Он должен быть добрый, романтичный, без агрессии. Хотелось бы, конечно, чтобы он был еще и красивый, но это второстепенно. Главное, чтобы он был опрятный. А как кто одевается, у нас вообще не принципиально.
вот местные женщины, они, вот девушки, они любят модно одеваться? Или главное, чтобы было удобно? Главное, чтобы удобно, да. Ну, а в таких халатах кто ходит? Бабушки у вас ходят или кто? Я это купила на винтажном рынке, это очень дорогой китайский халат, мне сказали. В Макао точно никто вообще не ходит. Я такие видела разве что в кино про китайскую мафию. Но он красивый, правда. Лично мне нравится. Просто местные такого не носят. Мы любим красивые вещи, но надевать их будем разве что на свадьбу. Просто у нас стиль — это худи, спортивки или джинсы и кроссовки. Даже макияж — это не про местных женщин. При этом все очень серьезно ухаживают за кожей, волосами, ногтями и вообще следят за своей красотой. Но вот так, чтобы прям краситься с румянами и все такое, это точно исключение. Если я так накрашусь, мне подруги скажут: «Ты что, с ума сошла?» Так, ну посплетничали, кофе попили. Теперь самое время вернуться в метро. И вы не поверите, но я все-таки дошла до уровня турникеты. Так, тут надо... Что надо сделать? О, открылось. Поезд пришел, идем быстрее. Что тут сказать? Когда я зашла в вагон, то поняла, что не зря так долго его искала. Ведь метро оказалось просто прекрасное. Тут нет машиниста, и ты едешь не как будто в метро, а как будто в аттракционе, видишь? Ну, есть такие аттракционы, конечно. Ой, набирает скорость. Слушай, ну красота. И он так тихо как-то едет, честно говоря. Даже не шумит сильно. В Макао любят, когда все работает спокойно и без сбоев, даже если этим пользуются не каждый день. Возможно, поэтому местное метро функционирует почти идеально, хотя особой популярностью у жителей оно не пользуется. Тем более, что появилось оно здесь совсем недавно, всего 7 лет назад. Тут вообще несколько станций, поэтому за 20 минут ты можешь проехать весь Макао от и до. Частично местное метро находится под землей, а частично над землей. И проходит оно просто сквозь город. Это, я вас уверяю, очень красиво. Так что если вы вдруг попадете в Макао и у вас будет всего несколько часов, то лучшего варианта для быстрой обзорной экскурсии не найти. Вы только полюбуйтесь. Ну, я не знаю, у меня ощущение, что я действительно где-то на аттракционах, а не в метро. Но хочу сказать, что тут так чисто, аж просто, знаешь, неприлично. Как будто ты в больнице, а не в метро. И запах такой свежий, да? Скажи. О, видишь, не с кем даже поговорить здесь, понимаешь, сегодня. Чистота – это, кстати, фишка не только местного метро, но и, в принципе, всего города. Тут чисто настолько, что иногда кажется, если уронить бумажку, тебе станет неловко не перед полицией, а перед тротуаром. Убираю здесь быстро и регулярно. И благодаря этому даже местный рынок выглядит, совсем не как азиатский рынок. Хочу сказать, что рынок работает с 8 утра до 6 вечера каждый день. Но тут очень чисто, они постоянно моют, они постоянно убирают. Упало что-то, она сразу убрала, и все чисто. Вот так. Когда я хожу на рынок, да очень часто и всегда рано утром. Не люблю покупать на неделю, беру то, что приготовлю сегодня. Рыбу, овощи, морепродукты. Если готовить дома, выходит дешевле, чем есть в кафе, даже в обычных. Местные жители очень любят ужинать дома с семьей, поэтому каждый день они приходят на рынок, чтобы купить свежие продукты, чтобы приготовить дома ужин. Вот так. Тут, кстати, очень много зелени разнообразной, какие-то сморщенные штуки, даже не знаю, что это такое. Это как перец, только постаревший. Или грустный, знаешь, такой загрустневший перец. Огромная морковь, то есть килограмм. Наверное, одна морковка килограмм стоит. И такие же грустные
что бы это ни было, не знаю. Огурцы, не знаю, что это такое. Тоже все погрустневшее. Позже я вроде таки разобралась, что это за сморщенные представители огорода. Это оказались два разных сорта, очень популярной у местных горькой дыни. Хоть к дыням она, конечно, никакого отношения не имеет. Это для нас базовый продукт. Его покупают все и всегда. Готовят из нее суп или жарят с яйцом и мясом. Рецептов на самом деле масса. У нас просто все, что горькое, считается полезным. Как мне рассказали местные, к этому овощу привыкаешь постепенно. То есть сначала ты от нее морщишься, выглядишь как она, потом принимаешь это как данность, а потом не можешь без нее жить. Ой, это прямо как про меня и моего мужа. А сколько стоит картошка? По 8. А что у вас тут самое дорогое есть? Шпинат 30 батат за кило. Шпинат самый дорогой? Да, это экзотика. За один поход на рынок местный тратит 150-200 патак. Это только кажется, что немного. Я напомню, на рынок у нас ходят почти каждый день. Про основные покупки мне еще рассказывала Лина, с которой я разговаривала на другом рынке. Она работает в местной семье домохозяйкой. Подробнее ее историю можете посмотреть в первом выпуске. Линочка, что сегодня надо купить на рынке? Морепродукты. Чаще всего это креветки, рис и много овощей. Мясо тоже бывает, но реже. Рыба тут и дешевле, и свежее. Словом, основное, что я беру практически каждый день, это рыба. Я поняла. Так, а что тут вот зелень, какой? Вот эту траву вы покупаете или нет? Обязательно. Вот все виды зелени, которые ты видишь, сегодня до вечера разберут. Рынки здесь работают по 12 часов каждый день, а зарплата продавца при этом приближается к средней в городе. У меня получается плюс-минус 20 тысяч в месяц. Так примерно по всем рынкам города. Да, шиковать на такую зарплату не получится, но на жизнь, еду и проезд хватает. Кстати, о проезде. Да-да, я снова верну вас в метро. Но это уже в последний раз, честное слово. Тем более я узнала новый интересный факт. Станции в метро построены так, чтобы они выдерживали тайфун. Поезда перестают ходить, но станции вообще такие мощные. Ничто им не страшно. Кроме того, что станции построены монументально, они еще и выглядят довольно технологично и по-современному красиво. А главное, выход мне удалось найти значительно быстрее, чем вход. Надеюсь, на этом моя история в метро закончилась. В смысле? Она не падает. Стой, все закрыто. История с метро не закончилась. Как мне выйти отсюда? Вот, нашла. Ура! Я пошла. Да, и раз уж я затронула тему тайфунов, пожалуй, расскажем о них чуть подробнее. Все-таки это важная часть жизни города. Тайфуны у нас бывают почти каждый год. Мы давно привыкли. Обычно с лета до осени и несколько раз за сезон. Большинство не катастрофа, просто сильный ветер и дождь. Но иногда приходят и серьезные. Тогда город реально замирает. Нас об этом предупреждают заранее. Сообщения на телефон, новости, специальные сигналы. Поверьте, вы точно узнаете, когда лучше остаться дома. Школы закрывают, транспорт останавливают, и все просто ждут. Самое главное здесь — не паниковать. Местные уже знают, что тайфун уйдет, а город через пару дней снова будет выглядеть так, будто ничего не случилось. Знаете, в старых районах, когда тайфун, может произойти наводнение. И вот тут стоят такие автоматы, которые показывают уровень опасности. Если вот оранжевый уровень, то, в принципе, еще ты можешь как-то пройти. Если 1,5 метра красный, то уже опасно. А если вот 2,5 черный, то, в принципе, меня уже накроет с головой. А моего оператора тоже, он ниже, чем 2,5 метра. В общем, вот такие автоматы, и они стоят по всему старому городу.
Эти самые природные бедствия влияют и на местный рынок автомобилей. Нет, тайфуны не налетают на распродажи и не разметают машины. Они подтапливают город. Из-за непогоды наши подземные паркинги иногда превращаются в бассейны. Поэтому к подержанным машинам в Макао относятся с подозрением, особенно если продавец слишком бодрый. Рынок подержанных автомобилей – это часто лотерея. Даже если снаружи все нормально, никто не знает, что у нее внутри. Вода зашла, это все, можно прощаться. Такие машины потом продают очень дешево или сразу списывают. В общем, под землей парковаться лотерея. Но надземная парковка, к слову, тоже проблема. И проблема тут не столько в цене, сколько в квесте. Найти свободное место здесь удача уровня выигрыша в казино. Поэтому, если ты все-таки припарковался на улице в Макао, можешь считать, сегодня тебе повезло. Парковаться в Макао практически нереально, места очень мало. Стоит парковка 1 патока 10 минут и максимально можно стоять 2 часа. А вот тут вообще нужно просто что-то сделать, вынести, занести и уехать. Но вернемся к теме БУ автомобилей. Поверьте, тут еще много чего интересного. Рынок подержанных авто здесь странный. Машины быстро теряют цену, и даже не потому, что плохие или утонули в тайфуне, а потому, что их почти невозможно выгодно перепродать. Мои знакомые тут купили недавно машину и через какое-то время захотели ее продать. И не могут ее продать, не смогли. Спрашиваете, почему? Сейчас вам все расскажу. При первой регистрации новой машины ты платишь налог до 60% от ее стоимости. И чем дороже авто, тем выше процент. То есть купил ты машину за условные 30 тысяч, будь готов сверху отдать еще половину. Здесь это считается нормальным. И это влияет на последующую продажу машины. Проще говоря, владелец новой машины через несколько лет после покупки не хочет ее продавать, так как заплатил за нее кучу денег, а сейчас она стоит копейки. Словом, налоги в Макао платят один раз, но боль от них ощущают все последующие владельцы. Но есть еще 2 причины. Первая – это маленький рынок. Тут просто недостаточно большой спрос, так как небольшой город. Ну и ремонт. Дело в том, что мы тут сложным ремонтом почти не занимаемся. Масло поменять, бампер покрасить – это пожалуйста. А если мотор, коробка или электроника после воды, это уже проще утилизировать. Никто не хочет с этим возиться. В итоге, через 5 лет машина спокойно теряет половину стоимости, через 7 она почти ничего не стоит и проще уже ездить до конца, чем надеяться что-то вернуть. Когда конец автомобилю все-таки наступает, то, сюрприз-сюрприз, за снятие с регистрации и за утилизацию тоже надо платить. Обычно от 500 до 2000 патак, зависит от машины. Японские дешевле, их проще разбирать и проще утилизировать. Получается, в Макао автомобиль живет под лозунгом «Живи ярко, умри молодым». Его покупают, платят за него государству, берегут от тайфунов и не ждут чудес. Однако тут все же есть люди, которым машина приносит гораздо больше, чем забирает. Об этом я узнала, сидя в местном такси. Ну, слушай, машина у вас новая, да, я смотрю, то есть? Относительно, да, ей пару лет. Я новую брал, мне же много ездить. А тяжело получить лицензию таксиста? Ну, город маленький, количество лицензий ограничено, поэтому есть свои нюансы, про которые я тебе не могу рассказать. Работа таксиста – это довольно неплохая профессия. У нас они могут зарабатывать 1040 в месяц. Все дело в том, что услугами такси пользуются много туристов, а для местных это вообще не транспорт. Да, и это обоюдно. Местные жители не пользуются такси, а таксисты почти не ездят в спальные районы. Для первых такси это дорого и долго ждать, а для вторых, наоборот, невыгодно и далеко ездить. Тарифы тут следующие. 21 патака за первые 1,5 километра, а потом по 2 за каждые 200 метров. За багаж, кстати, надо тоже доплачивать по 3 патаки за одну сумку.
По счетчику крутится основная цена, само собой, ее надо платить. Но приезжие часто оставляют и чаевые, особенно те, кто приехал в город чисто покутить. А если везешь кого-то, кто только что выиграл в казино, то считай, что ты и сам джекпот сорвал. У таксистов бывают истории, когда не то что сотнями, а тысячами долларов чаевые оставляют. Но вообще работа таксиста тут безопасна, да? Тут у вас, я смотрю, никаких ограничений или бывают несчастные случаи? Да нет, у нас в городе полно камер повсюду, и все об этом знают. Так что какого-то криминала бояться не стоит. То есть и денег много, и безопасно, и дороги хорошие. Ну, как говорится, кто на что учился. Кстати, о местной учебе. Если помните мои выпуски о Китае, то вы наверняка знаете о том, как китайские дети с утра до ночи грызут гранит науки или знаний. Как они живут без детства, лишь бы получить на 1 балл выше. Так вот, в Макао такого и близко нет. Я хожу в школу с 8 утра и до 3 часов дня. Уроков задают немного, так что я потом до вечера катаюсь на велосипеде. Местная система образования не требует чего-то сверхъестественного от детей. Выучил стишок? Молодец. Не выучил? Ну ничего, зато математику неплохо понимаешь. Жесткое требование к детям тут только одно. Нельзя пользоваться в школьные часы телефоном, а тем более снимать на видео других школьников. Такие правила ввели несколько лет назад в рамках борьбы с кибербуллингом. И я считаю абсолютно правильно. Я бы вообще смартфоны разрешала только после совершеннолетия. Борьбу с вредными привычками тут вообще ведут на государственном уровне. Вот, например, такие таблички можно увидеть по всему городу. Кстати, курить в Макао запрещено везде. Нужно это делать в специально отведенных местах. А если тебя вдруг засекут, то штраф. Плати и кури. Как видите, в Макао строго следят за тем, чтобы дым не витал в воздухе. Зато к знакам свыше здесь относятся куда свободнее и верят в них без всяких ограничений. Местные жители очень суеверны, и поэтому, видишь, даже кошка это говорит, да? Видите, тут стоят везде вот такие домики для духов. И они им приносят и конфетки кладут. Ну, можешь отойти? Ты посмотри на кошку. Видишь, она говорит, снимайте меня, а не домик для духов. Вот, молодец, отошла. И вот такие штуки стоят возле каждого дома практически, чтобы они охраняют дом, чтобы в доме было спокойно, чтобы не было проблем. И вот тоже сверху. У вас спокойно все в доме? Все, вижу, что спокойно все в доме. Видишь, вот тут вот тоже это стоит. О да, суеверие – это наше все. Я, например, никогда не поднимаю чужие деньги с пола. Это у нас плохая примета. Считается, что если поднимешь, потеряешь в 2 раза больше. Еще есть плохая примета – дарить зонт. Это у нас к расставанию. Брак, в котором супруг старше на 3 или 6 лет, считается, будет неудачным. Так что лучше себе такую пару не искать. Но вот какую пару искать стоит, я узнала здесь же, в Макао, когда познакомилась с местными пенсионерами. Они всю жизнь прожили вместе, и оказалось, что до сих пор не могут отпустить друг друга даже на несколько минут. О, так вам повезло. А чем вообще вы занимаетесь на пенсии? Вот что вы делаете? Да разными вещами. Но мы все время вместе с женой проводим. Кстати, вон она. Милая, ты чего там стоишь? Ну-ка давай иди к нам, не стесняйся. Идите сюда. Не хочет, стесняется Сейчас. ваша жена такая. Давай, вот иди к так, нам, иди. правильно. Взять надо ее. Вот это я понимаю. Пойдем, не бойся. Садитесь сюда, садитесь. Вот, садись. Садись. Вот и все. Молодец. А вы давно женаты? Скоро будет 50 лет. Но все пролетело как один миг. Ого, ничего себе. То есть, а вы часто ругаетесь? Но раньше было как у всех. Могли поспорить, обидеться. А сейчас уже нет. Она болеет, я стараюсь ее не тревожить. Да уже и времени хочется тратить на злость. Она ничего не дает. Он стал спокойнее. Да, это правда. Спокойнее и аккуратнее со словами.
Шенли и Айлин живут в этом же доме в своей квартире. Купили ее сами 10 лет назад за 500 000 патак. Но рассказывали об этом без гордости, просто как о факте. Здесь так принято. На пенсии лучше жить, чем до пенсии? Да просто по-другому, иначе. Раньше я все время думал о работе, о деньгах, о том, как закрыть месяц. Сейчас денег меньше, но больше времени. Я считаю, это честный обмен. А чем вы занимаетесь еще вот на пенсии? Что вы делаете? Я рано встаю, готовлю завтрак нам, потом мы гуляем, если она хорошо себя чувствует. Хожу за продуктами, опять готовлю. Иногда просто сидим, вот как сейчас. Да и вообще мы много сидим. Вот ты спрашивала, как раньше. Так вот, раньше я не умел так просто сидеть. А сейчас уже бежать не надо. Живем на пенсию от государства и все. Но вам хватает этой помощи от государства, чтобы нормально жить? Да, вполне хватает. Мы не путешествуем, лишнего не покупаем, но мы можем спокойно жить. У меня 8 000 пенсии, медицина бесплатная и много других льгот. И мужчины, и женщины у нас выходят на пенсию в 65 лет. Базовая пенсия для всех – это 7800, если без надбавок. Плюс есть льготы на все. Проезд бесплатный, коммуналка бесплатная, медицина тоже. Часть еды можно взять бесплатно по талонам, а на остальную часть еды скидки. Да и вообще почти все, что не бесплатно для пенсионеров, имеет скидки. В Макао государство помогает пожилым. Это не роскошь, но поддержка, которая позволяет не бояться завтрашнего дня. Вообще пенсионеры здесь, вот не вы, а вот ваши друзья, знакомые, живут хорошо на пенсии? Все, кого я знаю, да. Счастливы ли они прямо каждый день, это вряд ли. Но они точно спокойны. А в старости спокойствие важнее радости. Если была возможность вам вернуть свою жизнь назад, что бы вы хотели изменить в своей жизни? И хотели бы что-нибудь? Раньше я, кстати, часто думал об этом. Что работал слишком много, что редко дома бывал, что не всегда был терпеливым. Я думал, вот бы вернуться и сделать по-другому. А потом понял одну простую вещь. Если бы я изменил хоть что-то, то, возможно, нас бы сейчас здесь не было. Не было бы этих лет, не было бы этой тишины, спокойствия, да даже этого разговора бы не было. Ошибки – это тоже дорога. А если ты дошел до конца не один, значит, ты шел правильно. Что самое главное в жизни? Я считаю, самое главное – быть нужным. Когда ты молод, кажется, что главное что-то заработать, кому-то доказать. А потом вдруг понимаешь, главное, чтобы кто-то тебя ждал, пока ты вернешься из магазина. Чтобы кому-то было спокойнее, когда ты рядом. Я не знаю, сколько нам времени осталось, но пока я могу встать утром и банально приготовить любимый чай, я счастлив. Надеюсь только, что здоровье нам позволит еще побыть вместе как можно дольше. Поэтому самое главное, правильно, беречь себя, своих близких, и любить свою жизнь, и беречь свое здоровье. Тогда и пенсия будет в радость. Правильно я говорю? Но если на пенсии практически все бесплатно, то уже после смерти платить придется. И немало. И самое интересное, что заранее это сделать не получится. Ячейки для праха нельзя ни арендовать, ни купить заранее. Только после смерти. И стоит это, конечно, баснословные деньги. Одна чаша в колумбарии может стоить до 16 000 патак. Если же это стандартное захоронение в земле, то может обойтись и в сотни тысяч. Зависит от кладбища и места. Но даже при этом место временное. Вы знаете, умирать в Макао достаточно дорого. Только те люди, которые купили место на кладбище лет 40 назад и подписали договор, что здесь может быть захоронено максимум какое-то количество человек, то только это количество человек, вот тут, наверное, 4 человека, больше, если кто-то из семьи умирает, уже здесь хоронить не могут. Если умирают родственники, то сегодня это только кремация, и прах их будет храниться в отдельной ячейке за отдельные деньги.
Макао – город, который снаружи кажется шумным и азартным, а внутри живет тихо и аккуратно. Здесь не принято громко говорить о чувствах, но зато здесь умеют заботиться, ждать и быть рядом. Макао обещает чудо туристам, но своим говорит честно, что чуда не будет. Однако искренне старается сделать их жизнь комфортной, спокойной и обеспеченной. А местные, в свою очередь, понимают, что в этом городе главное не выиграть. Здесь главное найти и оставаться рядом с тем, кого любишь. It's no use living if you're already dead. It's not worth saying if it's already said. Even if it all goes over your head, believe it if you want to. So keep your eyes on the road and your head in the stars. Follow it down the rabbit hole just a little while longer. You can change anything if you want to. Sing it like ooh, if you want to. Sing it like ooh, if you want to. Макао – это город, где соседи обсуждают цену на рыбу с тем же азартом, с каким туристы обсуждают свои ставки на рулетке. Здесь сначала удивляешься обложке, а потом понимаешь простую вещь. За сиянием фасадов и неоновых вывесок живут простые люди. Люди, которые каждое утро спешат на работу, ругаются на пробке, сушат белье на балконе и... Спорят, где вкуснее лапша. Пугаются тайфунов, но все равно забывают убрать горшки с балкона. Всегда знают, в каком магазине рис дешевле. Жалуются на шум казино, но работают в них всю жизнь. Помнят цены 5-летней давности. Живут в тесных квартирах, зато знают всех соседей по имени. Именно эти люди и делают город настоящим, живым и своеобразным. Так что, уезжая отсюда, мы берем с собой не только фото огней Макао, но немножко больше понимания такой знакомой, но все же такой далекой жизни других.